одним из необходимых, обязательных, а иногда просто неизбежных частей отдыха летнего является путешествие в поезде. И самое страшное, что может произойти в поезде с человеком, это храпящий сосед. Ну куда ты денешься, вот если он храпит? А он храпит так, что ты теряешь силы, настроение, ты хочешь человека, может быть, хорошего человека убить. Какие тут могут быть способы? Ну, можно пойти попить чаю с проводницей. Можно попробовать его как бы неожиданно толкнуть, сказать: ой, извините. А еще говорили, что помогает такой способ. Можно так вот свистеть. Или так делать. Я по много часов делаю.